великолепными существами света, сияющими всеми цветами космоса, вечно молодыми и бесконечно любимыми. Это видение держу для вас, пока вы не увидите его сами. Благословение вам, возлюбленные души Земли. До новых встреч в пространстве света и любви. Остановитесь прямо сейчас, возлюбленные души света. То, что вы сейчас услышите, веками скрывалось от человечества самыми могущественными силами этой планеты. Если вы видите это послание именно в этот момент, знайте, ваша душа была призвана получить священное знание, которое церковные иерархи пытались стереть из памяти человечества. Командование Аштара передает через космические порталы информацию, способную полностью трансформировать вашу духовную реальность. В эти дни